Автомобиль китайского производства Лифан. Итак, проблема стук в двигателе. Делаем диагностику акустическую стетоскопом. Показывает стук во втором-третьем цилиндре. Звони. Повышенная дымность. Берем компрессию, снимаем свечи. Сейчас снимаем также электропитание на катушку зажигания и проверяем компрессию. Выкручиваем свечи и смотрим. Нагар маслянистый, очень большой маслянистый нагар. Это говорит о залегании маслосъемных колец и попадании масла в поршень цилиндра. Второй цилиндр поменьше, но тоже есть масло. Так, да? Угу. Нагар меньше. Третий цилиндр еще меньше и более сухая свеча. Четвертый цилиндр свеча рабочая, хотя не совсем, нет нагар масла и какая-то, похоже, даже стружка, но свеча более-менее сухая, то есть искрообразование здесь хорошее. Проверяем компрессию. Крути его. Хорош? Давай. Так. Второй давай. Давай. Так, еще раз. Давай. Володь, крутни, чтобы выскочил. Крутни. Один раз. Хорош. Так, давай. Давай еще раз. Да. Еще раз. Давай. Давай. Так. Сейчас крутни, Володь. Раз. Так, сейчас первый цилиндр еще. Давай. Итак, компрессия по цилиндрам хорошая. Компрессия по цилиндрам хорошая. В среднем она составляет где-то 10-11. Причем равномерная. Данная компрессия обманчива, так как в цилиндры поступает масло. Это мы определили по замасленным свечам. Добавляем в цилиндр раскоксовывающую жидкость антикокс. Заливаем в каждый цилиндр равномерно. В те цилиндры, которые больше изношены,
и в которых больше масла. Это у нас на этом автомобиле первый. Добавляем жидкости чуть-чуть побольше. Заливать? Да? Все, полностью залили, закрываем колодцы пробкой. Залили раскоксовку и закручиваем свечи. В данном случае свечи не очень хорошего качества, и они будут меняться, поэтому мы закручиваем свечи. Если вы свечи менять не будете, хорошие рабочие свечи все-таки лучше раскоксовкой не использовать. Да, прокручиваю. Хорош. Так, ну все вышло. На этих двух шла? Ну вот масло, видишь, в первый и в третий. То есть грязи на гору много. То есть вот почему у нас первый проблемный был такой, и вот эти сухие, то ушло, здесь грязи было поменьше. Видишь? Эти побольше, закоксовавшиеся, первый и третий. Давай, Володь. Так, первый цилиндр компрессии. Ну давай крутни еще. Хорош. Так, давай повторно сейчас. Стой, Володь. Ну-ка, еще крутни один раз. Все, хорош. Компрессия нулевая. Давай его. Давай. Ну, ноль. Короче, крутни, Володь, еще. Первый цилиндр у нас слабый, все. Так, сейчас давай второй. Давай. Ну, второй есть. Вот, но сейчас третий. То есть вот они, видишь, вот, ну давай. Все, хорошо. Так, давай. Ага. Так. Ну, короче, смотри, что у нас получается. Первый там вообще, ну, будем говорить, давление. Вот первый и третий. То есть они раскоксовались, вот они два. То есть они показали себя, видишь, там, будем говорить, закоксованы. Вот. То есть, ну, подвижность, эластичность восстановилась. Вот. Но компрессия упала. То есть там, скорее всего, большие задиры. Вот. Накоксовавшийся шлам. Вот это то, что выбросило вот здесь вот по этим. Вот. А вот второй и четвертый у нас компрессия где-то в пределах, ну, она накачает где-то в пределах, наверное, 7-8. То есть это в общем по двигателю очень низкая компрессия. А в этих, будем говорить, самое максимум, что накачает, по 4. Ну, короче, кольца надо менять. Нет, поршневую, видишь, если ремонтировать двигатель, собственно говоря, ну, надо будет снимать и дефектовать. Здесь нельзя сказать однозначно. То есть это, скорее всего, может быть задиры какие-то по... Задиры, может быть, по гильзе поршневой. Проверив компрессию, сливаем масло. Заливаем, после того, как мы слили масло, заливаем грамм 200 свежего масла, для того, чтобы остатки масла протекли сквозь двигатель и стекло остатки, которые остались в поддоне. Когда заводим, после смены масла, немножко стартер повернули, а замок зажигания включили сначала и крутанули, чтобы машина не завелась. Убрали. И так несколько раз, раза 3, пока масло не закачает. То есть не заводить сразу, чтобы она не завелась, машина. То есть прокачать магистраль, дать давление. Давай. Угу, вот так вот глуши. Угу. Чтобы она не завелась. Ну, прокручивай. И потом заглушишь. Заведется, если заглушишь.
Хорош. Батарейка еще села. Если автомобиль неплохо заводится, то может быть он перекачан, тогда полностью газ выводим до конца. То есть вот он стук компенсаторов. Масло Castrol 1040. Автомобиль завели, он дымит, поменяли масло после раскоксовки. И сейчас будем заливать что? То есть первый комплекс заливаем ОМКО для двигателей, сварочно-смазочный ремонтно-защитный состав ОМКО. После пробега более 1000 километров или 1000 километров заливаем повторно состав ОМКО Титан, для того, чтобы усилить количество присадки, так как износ двигателя и компрессии очень низкий, компрессия низкая, а износ очень большой. Значит, для того, чтобы использовать дополнительно противозадирные свойства, добавляем ремет. Это у нас количество дыма без присадки. Дополнительно смотрим воздушную заслонку. Воздушная заслонка имеет большой нагар сажи. Заслонки промываем. Обрабатываем ее очистителем. Очиститель карбюратора. Проверяем бронепровода на искру, на работоспособность бронепроводов и на равномерность искрообразования. Так, давай, ты какой хотел провод менять? Вот этот вот. Вот этот. Ну вытаскивай, какой ты хотел менять. Вообще его вытащить? Ну вытаскивай целиком. И это снимать, да? Целиком, да? И ставь вот этот вот провод, который ты хотел менять. Одевай его вот сюда, вот одевай, вот сюда. Ну и все, и стартером крути. Ничего страшного. При образовании на 2 сантиметрах бронепровод работает неисправно. Измечать. Хорошо разбалтываем в течение 5-10 минут, чтобы осадок хорошо перемешался с маслом и был в взвешенном состоянии. Не менее 5 минут. Двигатель должен быть разогрет. Залили присадку и по истечении минут 5 начинаем перегазовку. Итак, она отработала 5 минут, ждем 30 минут. И смотрим на дымность. Да. Двигатель отработал 30 минут. Добавили дополнительно присадку ремет. Двигатель стал работать чище. Пропали удары, стуки. Проработав на ремете в пределах получаса, дымность на холостом ходу пропала, стала нормальной. Сейчас мы прогазуем. Сильнее, Володь, газуй! Нет, ты держи на газе просто сильнее. На газе сильнее держи. Итак, после обработки присадками металлические звуки и шумы исчезли. Компрессия повысилась. Дымность уменьшилась, но еще сохранилась. Давление в масляной магистрали из-за спешки владельца не промерили. И владелец автомобиля отправился в длительную командировку на пробег 2000 километров.